Здравствуйте! В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Кристина Якупова. Коротко о главных событиях. Ограничения по коронавирусу продлили до марта в республике. Эпидситуация напряженная. Успешная семья, успешная Россия. Якутяне участвуют в форуме семейного предпринимательства в Москве. Проектную документацию Ленского моста в Якутии направили на главгосэкспертизу. В регионе стартовал прием документов по федеральной программе «Земский учитель». 150 миллионов рублей заложили в фонд поселений в Ленском районе. Какие проекты будут реализованы в этом году? Резкий скачок заболеваемости коронавирусом отмечают в Якутии. За минувшие сутки зафиксировали 210 заражений ковидом. Из них в Якутске 150, в Алданском районе 13 заболевших, в Хангаласском 10, в Алекминском 8, в Мегино-Кангаласском 7, в Намском 6. Как отметила на брифинге замруководителя оперштаба Ольга Балабкина, практически все случаи коронавируса зафиксированы среди непривитых граждан. Сегодня подписан указ главы Республики Саха-Якутия, во-первых, о продлении мер повышенной готовности, режима повышенной готовности на территории республики по 1 марта 2022 года. Кроме того, возвращены ряд ограничительных мероприятий относительно предприятий общественного питания, работа которых сокращается на 1 час. И они начинают работать у нас опять с 6 утра до 12 ночи по графику и с соблюдением санитарно-эпидемиологических требований. Кроме того, с 15 января вход в торговые центры именно города Якутска также будет осуществляться по QR-коду. В Якутском аэропорту открылся пункт экспресс-диагностики на коронавирус. Пройти бесплатное тестирование могут все желающие пассажиры центральных рейсов, прибывающие из Москвы, Новосибирска, Санкт-Петербурга, Владивостока и Сочи. Продолжит Саргалана Неустроева. Процедура экспресс-диагностики коронавируса длится всего пару минут. Достаточно заполнить анкету и сдать мазок слизистых носа и рта. Результат будет уже через 15 минут, а в это время можно получить багаж или заняться другими делами. Главное, это позволит быстро выявить опасную инфекцию. Тесты наши, российские, для массовой диагностики они у нас используются с января месяца. В январе месяце мы именно получили тесты на выявление новой коронавирусной инфекции с профилактической целью. Активно выявляем, то есть обследуем всех пациентов с признаками ОРВИ и контактных с признаками ОРВИ. Однако в зоне выдачи багажа Якутского аэропорта метод экспресс-диагностики на удивление не пользуется популярностью. За первый день работы пункта из 420 пассажиров, прилетевших в Якутск, пройти диагностику согласились лишь 56 человек. И не зря. Этот метод очень высокочувствительный. Вчера по прилету у нас были обследованы 56 прилетевших. Из них у нас по тест-диагностике выявился 1 положительный. Он был у нас отправлен на подтверждение ПЦР-диагностика. И ПЦР-диагностика тоже подтвердила данный диагноз. Хочу отметить, что у пациента не было никаких симптомов. И это очень характерно для клиники новой коронавирусной инфекции. Очень большой процент протекает бессимптомно. Сотрудники аэропорта отмечают, такие нововведения служат для безопасности в первую очередь самих пассажиров и тех, с кем они будут контактировать в дальнейшем. В конце концов, сегодня Якутский аэропорт – это зона большого пассажиропотока и работы 10 авиакомпаний страны. За 2021 год мы обслужили 795 тысяч пассажиров. На прилет в среднем у нас сейчас свыше 1000 пассажиров, а из них 65% пассажиры центрального направления. Также важно отметить, что по результатам экспресс-диагностики не ставится диагноз. Если первичный анализ покажет положительный результат, то пассажиру выдадут направление в обсерватор для дальнейшего бесплатного медобследования. Саргалана Неустроева, Георгий Григорьев, Якутск. В связи с ухудшением эпидобстановки столичным учреждениям дополнительного образования приказали остановить групповые занятия до особого распоряжения. Уроки разрешено продолжить в дистанционном формате. С 17 января приостановят и все спортивные и культурно-массовые мероприятия республиканского и городского значения в Якутске.
Штамм омикрон активно распространяется в России. О его возникновении, а также о его симптомах и чем же опасна новая мутация коронавируса, расскажет Марферина Алексеева. Данные об этом варианте коронавируса появились в ноябре прошлого года. Эксперты установили, что для него характерно большее число мутаций. О появлении варианта есть несколько гипотез. Одна из них, что вирус находился в пациенте с долгосрочным ковидом, с подавленной иммунной системой. И из-за долгого течения болезни накопил большее число мутаций. Предполагается, что новые варианты появляются там, где есть проблемы с системой здравоохранения и низкий уровень иммунитета. Как раз так и получилось с этим штаммом. Первый случай заражения омикрона был выявлен в африканских странах, а именно там очень много поражений иммунодефицита. Особенность омикрона – повышенная заразность. Омикрон опаснее других штаммов. Из-за более высокой заразности он передается в 4 раза быстрее предшественника штамма дельта. Предварительные расчеты врачей говорят о том, что, вероятно, сократился и инкубационный период вируса. И еще чаще всего он составляет от 3 до 6 дней. Появление симптомов может быть уже на следующий день и через день после контакта. Симптомы омикрона в целом похожи на те, что наблюдаются у других вариантов коронавируса и сезонных ОРВИ. Это повышение температуры до 38 градусов и выше, ломота в мышцах и суставах, заложенность носа, насморк, першение в горле, чихание и кашель. У некоторых пациентов отмечается низкое значение температуры тела, а у детей высыпание. Его главное отличие заключается в том, что больных чаще мучают головные боли и слабость, реже пропадает обоняние и вкус. Сообщается, что течение болезни более легкое, нежели у других штаммов. Группы риска остались прежними. Это люди старшего возраста и люди с сопутствующими заболеваниями. Среди пациентов с подверженным заражением есть и дети, в том числе раннего возраста. Наиболее выраженные симптомы у детей до 3 лет. Меры профилактики также остаются прежними. Это вакцинация, ревакцинация, мытье рук, соблюдение социальной дистанции, использование антисептиков и регулярное проветривание. Однако отмечается, что эффективность масок снижается, так как при омикроне выделяется больше вирусных частиц, и для заражения достаточно просто сухих частиц, а не выделяемые при кашле и чихании. В местах с большим скоплением людей специалисты рекомендуют носить маски-респираторы класса номера 95. Они не пропускают мелкие частицы. Успешная семья, успешная Россия. Форум под таким названием проводится торгово-промышленной палатой уже в 4-й раз. В нем принимают участие представители семейного бизнеса со всей России. В Москву приехала и большая якутская делегация. Глава республики Айсен Николаев встретился с нашими предпринимателями, которые представляют самые разные сферы деятельности. Это и ювелирное дело, продукты, швейное производство. Якутяне на форуме представили проекты, которые пользуются большим интересом и раскрывают богатство и уникальность республики, отметил Айсен Николаев. Главная задача форума – это популяризация семейного предпринимательства. На его площадках работает выставка, проходят дискуссии и круглые столы. Открыл мероприятие премьер-министр России Михаил Мишустин, который особо отметил именно якутские стенды. Авиакомпания «Якутия» открыла продажу авиабилетов для жителей субъектов Дальневосточного федерального округа по маршруту Якутск-Москва. Стоимость перелета в одну сторону составляет 10 тысяч рублей. Данный тариф действует и в обратном направлении. Период продажи и полетов с 14 января по 26 марта 2022 года. Правом на приобретение билета по специальному тарифу может воспользоваться гражданин России, зарегистрированный по месту жительства в Дальневосточном федеральном округе. Дети до 2 лет перевозятся бесплатно, без предоставления места, с 2 до 12 лет со скидкой 25% от тарифа. Проектно-сметная документация мостового перехода через реку Лену в Якутии направлена в главгосэкспертизу. Об этом сообщил первый заместитель министра транспорта и дорожного хозяйства Якутии Сергей Владимиров. Он отметил, что 2021 год стал началом строительства важнейшего инфраструктурного проекта Ленского моста. Завершена часть подготовительных работ, в том числе строительство технологической площадки, переустройство сетей электроснабжения, связи и газоснабжения. Вопрос финансирования проекта из федерального бюджета прорабатывается. Мост через Лену должен пройти от села Старая Табага до села Хаптагай Мигино-Кангаласского района. Он позволит создать в Якутске транспортно-логистический узел, в котором сойдутся несколько федеральных маршрутов.
В якутском предприятии по торговле алмазами подразделение из бытового комплекса компании «Алроса» смонтировано и запущено в опытную эксплуатацию 3 новых аппарата ЭКБ – автоматы механизированной комплектации боксов. Это позволит компании повысить качество работы, ускорит ее процесс и сократит ручной труд. Якутское предприятие по торговле алмазами – одно из важных подразделений «Алроса». Ее задачей является не только сортировка, но и оценка алмазного сырья, предпродажная подготовка и реализация региональным ювелирным предприятиям. Процесс этой работы в материале Ульяны Шагиной. Акционерная компания «Алроса» в прошлом году отработала с рекордным объемом продаж. Были реализованы не только алмазы, добытые в течение года, но и накопленные за много лет стоки, не востребованные ранее на рынке. Кроме того, компания проводит постоянное обновление автоматизированной техники в своих филиалах, чтобы ускорить и улучшить качество работы. Среди них и якутское предприятие по торговле алмазами. Наш коллектив – это надежный, сплоченный коллектив профессионалов своего дела. Сложился он в течение долгих лет. Текучки у нас фактически нет. Но, тем не менее, новые кадры приходят. В последние годы идет обновление парка оборудования устаревшего и значительное поступление нового оборудования. Это касается автоматов сортировки по форме, цвету и качеству. Производство дочернего предприятия нашей компании – это предприятие «Буревестник» из Санкт-Петербурга. Передовые технологии, отличное качество, высокая производительность автоматов. Благодаря новому оборудованию процесс сортировки алмазов значительно ускорили. Сегодня предприятие обрабатывает в день в среднем 30 тысяч карат алмазного сырья. В основном сюда поступают алмазы, добытые в Нюрбинском улусе. Главный документ при сортировке природных алмазов – классификатор, в котором более 8 тысяч позиций, и одним из первых является разделение сырья по цвету. Светлая часть идет далее на сортировку по форме, а темная часть мы дальше отправляем на сортировку, на автомат по сортировке по качеству, где мы отделяем от темного сырья вот так называемый борт, который является чисто технологическим сырьем. Палитра алмазов невероятно богата. От бесцветного, прозрачного до желтого, коричневого, серого и даже черного. Крайне редко встречаются в природе розовые и голубые камни, самые дорогие по цене. Чтобы не ошибиться в порой невидимых непрофессиональному глазу оттенках, сырье даже после автоматов обязательно проверяют вручную. Качественный алмаз должен обладать самыми хорошими показателями, характеристиками. То есть он должен быть не дефектным, он должен быть хорошим по форме. Чем больше, естественно, лучше. И цвет у этого камня тоже должен быть первые цвета. Если особо крупные камни продаются поштучно, то большинство комплектуются для продажи в боксы, пакеты по несколько камней. Номенклатура драгоценного товара достаточно сложна. Покупателей у «Алроса» много, и процесс комплектации весьма непрост. Новые автоматы комплектации ускоряют эту работу. Новые автоматы поступили на предприятие в конце прошлого года и сейчас успешно проходят апробацию. Они не только ускорят весь технологический процесс, но и сократят ручной труд. Путь алмаза от добычи руды и до продажи огранщикам долог. Ранее этот процесс длился в среднем около 3 месяцев. Новое оборудование, новые подходы к организации всей производственной цепочки в бытовом комплексе «Алроса» позволили значительно сократить время технологического цикла. Обновлять свою технику предприятие продолжит и дальше. Так, в планах в 2022 году заменить устаревшие машины по сортировке самых мелких алмазов, а также автоматы сортировки крупных алмазов по весу. Ульяна Шагина, Джилус Накентьев, Якутск. Ленский район с прошлого года перешел в группу сельскохозяйственных районов, и упор на развитие сельских территорий теперь особый. Уже на протяжении нескольких лет действуют различные программы по поддержке сельских жителей. А с прошлого года сформирован фонд поселений. В этом году в него из районного бюджета заложено 150 миллионов рублей. На что тратят деньги сельские муниципалитеты, узнавала Анна Кожевникова. В Ленском районе вот уже 2-й год существует фонд поселений, который формируется из средств районной казны. В этом году на реализацию различных проектов для наследников и города заложено 150 миллионов рублей. Из них чуть свыше 80 на нужды Ленска. Остальные уйдут в поселения. Одним из актуальных проектов стало строительство водоочистных станций. Сегодня на 3 поселках уже чистая вода уже у населения есть. И люди очень довольны. Я думаю, что если 22 год все мелкие поселения, как там Батамай, Мурья, Хамра, Ярославский,
все поселки. На Торе уже чистая вода тоже существует, отработана. Вот мелкие поселки, я думаю, что в следующий год, я надеюсь, что главы будут пошустрее. В фонде поселения деньги на эти цели заложены. Помимо этого, ежегодно из районного бюджета небольшим населенным пунктам направляется по 1 миллиону рублей на ремонты домов, а таким крупным, как Витим и Пеледуй, по 3 миллиона рублей. Некоторые изыскивают дополнительные средства на эти нужды. Так, Нюський наследник из своего бюджета в прошлом году выделил 1,5 миллиона рублей, и количество семей, получивших эту меру социальной поддержки, увеличилось более чем в 2 раза. Многие пожилые люди, у нас же старики, и на то, чтобы они приобрели, поменяли электропроводку, там установили электроотопление. У нас где-то около 40 заявлений на то, чтобы у них тепло было. В Северной Нюе в минувшем году частное предприятие запустило новую котельную, но около 60% населению отопление было подключено за счет бюджета района. Это уже заслуга администрации районной. У нас население преимущественно пенсионного возраста и малоимущих очень много. И вот им, значит, инвалидам, говорю, пенсионерам с малым прожиточным минимумом, вот составлялись письма, делались расчеты, и все, администрация, прям спасибо большое. Даже в маленьких населенных пунктах в Якутии намного больше благоустройства, чем в средней полосе России. Не забывают районные власти и о строительстве новых соцобъектов в сельской местности. Так, в нескольких населенных пунктах на 2022 год запланировано возведение культурно-спортивных комплексов. Вышли проекты на дома культуры наших поселений, которые мы прошли экспертизу, защитились. И мы понимаем, что в сегодняшний день надо еще суметь попасть с этим проектом в наш национальный проект. Посмотрим, какие проекты пройдут по федеральным программам. Хотя бы 1-2 проекта постараемся, скажем, не жизнь за счет своих собственных средств. Постараемся. Будем отрабатывать не за пользователями. Если нет, то будем смотреть, что можно из этих дорогостоящих убрать лишнего, и постараемся, по крайней мере, начать строительство за счет собственных средств в поселениях. Таким образом, помимо поддержки сельхозпредприятий и фермеров, большое внимание уделяется и другим аспектам жизнедеятельности сел, что способствует улучшению бытовых условий и снижает отток населения. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. Торжественный праздник в честь 300-летия прокуратуры России состоялся сегодня в Якутске. Сотрудников надзорного органа чествовали в Саха-театре. Поздравить с юбилеем пришли и члены правительства республики, органов местного самоуправления, судебной власти и других ведомств. Поздравления в адрес прокурора Якутии от имени главы Айсена Николаева вручил премьер регионального Кабмина Андрей Тарасенко. Также к мероприятию сотрудники прокуратуры подготовили выставку об истории Государева ока, его становлении и обычной повседневной работе. 3 века прокуратура является надежным тылом для мирных жителей, выполняет задачи государственной важности, помогает людям в становлении их законных и конституционных прав. 3-й год на территории республики реализуется федеральная программа «Земский учитель». 10 января стартовал прием документов на конкурс учительских вакансий в отдаленных населенных пунктах. Кампания будет проходить 3 месяца, продолжит Саргалана Неустроева. В этом году по программе «Земский учитель» в республике всего 16 вакансий. При этом, в отличие от остальных регионов, выплата участникам проекта на Дальнем Востоке составляет 2 миллиона рублей. «Земский учитель» доказал, поддержка специалистов действительно необходима и является не только стимулом к участию в программе, но и дополнительным стартовым капиталом при переезде учителя. Это теперь не федеральная программа, это часть национального проекта образования. То есть они сюда у нас включены в федеральный проект «Современный учитель». То есть мы предполагаем, что на самом деле следующими шагами это, наверное, будет, мы это у себя внедряем, но я думаю, на федеральном уровне такое предложение пойдет, что там, где появятся земские учителя, появится и дополнительная методическая поддержка, и, возможно, дополнительное оснащение кабинетов. По крайней мере, мы так предлагаем. Интерес к теперь уже программе национального проекта в большей степени выказывают приезжие специалисты. Так, Эрика Эртене в свое время в Алдан прибыла из республики Тыва. Акклиматизация, по словам Эрики, прошла успешно. С коллективом удалось подружиться, и о своем решении переехать в далекий северный край учитель не жалеет. Конечно, за 2 года уже более адаптировались, привыкли, ознакомились с очень многими, да, приобрели очень много новых друзей.
смотрю, вот, переписываюсь со своими коллегами. Желающих учителей тоже вот поучаствовать в данной программе очень много. Участие в программе «Земский учитель» – это прежде всего строгий отбор специалистов. Поэтому в том, кто будет обучать детей, можно не сомневаться. С 9-10 класс, то есть 2 года, у нас не было учителя физики и математики. В этом году к нам приехал очень хороший учитель и хороший специалист в области физики и математики. Также она преподает астрономию. Я уверен, что в этом году наш уровень математики и физики взлетит очень высоко. Данная школа очень хорошая, она имеет направление аграрное, сельскохозяйственное. В данной школе имеется свое хозяйство. Здесь очень интересно работать в данной школе. Коллектив молодой, яркий, активный, имеет очень много достижений. По итогам 2021 года 74 специалиста претендовали на должность земского учителя в Якутии. Участие в конкурсе помимо местных педагогов приняли и учителя порядка 30 субъектов Российской Федерации. Трудоустроить удалось 16 человек. При этом, по словам представителей Министерства образования Республики, основной акцент делается на школах арктических районов. Саргалана Неустроева, Татьяна Вахнина, Юрий Таюрский, Григорий Охлопков. Для Якутия-24. Банк «Агора» продолжает работу по поддержке театрального искусства Якутии. Он уже много лет сотрудничает со старейшим в республике академическим русским драматическим театром имени Пушкина. И на этот раз стороны укрепили сотрудничество очередным, но уже бессрочным соглашением. Банк продолжает поддерживать различные театральные проекты, является постоянным партнером, оказывает поддержку в реализации новых постановок, в участии в фестивалях и гастролях коллектива. Благодаря совместной работе Якутск посетил с торжественной программой народный артист России Евгений Князев. Помимо этого, банк поддержал инициативу дирекции театра провести особый набор студентов в Якутске для обучения актерскому мастерству в театральном институте имени Бориса Щукина с последующим трудоустройством. Давать возможность нашим зрителям именно общаться и видеть на площадке нашего театра сценической звезд действительно довольно-таки не только общероссийской величины, но и мирового уровня. Да? Мало того, буквально, я думаю, что до конца этого театрального сезона у нас еще не единожды будут подобные проекты. На этом тоже мы надеемся, что не будем останавливаться, пойдем несколько дальше, все это будет гораздо шире. И я надеюсь, что у нас только впереди, скажем так, какие-то новые возможности. 7 памятников отреставрируют в Якутии в год культурного наследия народов России. Работы проведут за счет бюджетных и внебюджетных источников. Также продолжит добровольческий проект «Сохраним памятники», благодаря которому в республике силами общественности удалось восстановить уже 35 объектов исторического и культурного наследия. Отмечается, что в Покровске планируют отреставрировать дом Серго Орджоникидзе, после там разместят краеведческий музей. В планах также восстановление дома по улице Чернышевского, 26 в Якутске. Готовят документы и для последующей реставрации здания реального училища, мужской прогимназии, здания музея имени Ярославского и других исторических зданий. Национальный парк Ленские столбы за прошлый год посетило вдвое больше людей, чем в 2020-м. Несмотря на все ограничения, лесные пожары, которые были с июня по август, парк посетили 27 645 человек. Это в 2 раза больше показателей 2020 года и на 6 тысяч человек больше по сравнению с 2019 годом, рассказали журналистам в нацпарке. Точкой туристического притяжения является местность Лабыя, где проложен маршрут протяженностью 2 километра и обустроена смотровая площадка. В летний сезон проходят сплавы по реке ботами, организуют отдых на песчаных дюнах. 18 и 19 января крещенские купания пройдут в 11 муниципальных образованиях Якутии. Проруби для забора воды и купели будут организованы в 10 районах и городе Якутске с учетом санитарных норм и действующих ограничений по коронавирусу. Это Алданский, Мирнинский, Усть-Майский, Анабарский, Вилюйский, Аймиконский, Устьянский, Абыйский, Кобяйский и Жиганский районы. В
столице купель традиционно будет организована на территории Зеленого Луга. Обеспечивать безопасность в период крещенских мероприятий будут более 280 человек и порядка 60 технических средств. На этом все. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий в республике и за ее пределами. Оставайтесь на нашем телеканале. До встречи в эфире.